Стереотипные вопросы – это рубрика телепередачи «Вестник Харысхал» в формате интервью. Героями станут люди с инвалидностью и родители, воспитывающие детей с инвалидностью. В ходе рубрики герой отвечает на 10 вопросов о своей инвалидности, тем самым опровергая сложенные обществом стереотипы о ней. Гостем пилотного выпуска стала мама ребенка с расстройством аутистического спектра. Меня зовут Прокопьева Наталья, я родитель ребенка с РАС. У меня 2 детей, старший сын, у него диагноз – инвалидность. У младшего сына диагноза нет, но присутствует некоторая задержка в развитии. К сожалению, в случае с моим сыном это произошло довольно поздно. Мы не успели попасть именно в то окно возможностей, которое есть у тех, кто диагностировался на ранних этапах. Мы, когда со своим сыном ходили по врачам, и это распространенная практика, нам говорили, что подождите, заговорит, подождите, все будет хорошо, все выровняется и так далее. И когда уже стало понятно, что ждать дальше нельзя, что нормально уже не будет, они, кроме препаратов, кроме каких-то не совсем доказанных аппаратных способов лечения, они ничего не смогли предложить. И в результате, конечно же, мы со своим сыном обратились именно к поведенческим методикам. И могу сказать на своем опыте, что они очень эффективны. Буквально за год специалисты, которые работали с моим сыном не узнали его. Обязательно нужно очень внимательно следить за развитием ребенка, именно за вехами, которые прописаны и в сфере моторного развития, то есть когда он сел, когда он встал, когда он пошел, и в сфере психоэмоциональной, то есть когда начался лепет, когда начались первые слова, какой контакт психологический с ребенком, с матерью, с его окружением, это все надо отслеживать, и при малейших каких-то подозрениях сразу же идти к специалисту. Вообще существует в международной практике символы специальные для именно людей с ментальными нарушениями. Для аутизма конкретно это пазл и синий цвет. Если он выглядит потерянным, то можно приглядеться к его внешнему виду. Возможно, есть какие-то знаки на нем, говорящие о том, что этот человек имеет проблемы с коммуникацией. Здесь все зависит от выраженности этих симптомов. То есть, как правило, у ребенка с РАС на ранних этапах проблемы с коммуникацией. То есть ребенок чего-то хочет, и он не может сказать, чего он хочет, не может выразить свои какие-то эмоции, свои желания никаким социально приемлемым способом. Из-за этого возникают такие моменты нежелательного некоего поведения, которые именно на ранних стадиях лучше сразу выявить и устранить их причину, а именно наладить коммуникацию. Существует много методов это сделать, в том числе, если у ребенка нет звуков, нет речи, то наладить альтернативную коммуникацию. То есть с помощью картинок, с помощью карточек. Это вводит специалист обязательно. После введения ребенок может общаться, может строить предложения, какие-то элементарные просьбы, обращаться ко взрослому, просить помощи. Это все очень хорошо работает именно на детях с аутизмом. Потом есть еще специфика того, что ребенок с аутизмом хочет, чтобы вся реальность вокруг него была
скажем так, предсказуемо. Он избегает стрессов, потому что именно стресс непредсказуемости не для всех детей, для некоторых он слишком силен. И поэтому им, конечно же, тоже нужно разными способами объяснять, что их ждет в течение дня. Для этого тоже существует много разных методик, в том числе метод визуального расписания, он очень хорошо работает. То есть ребенок видит с помощью ряда картинок, что его ждет в течение дня, что ждет его завтра, и вот он по этому расписанию идет. Там, конечно, тоже есть своя специфика, нужно многому обучать ребенка и тому, что от расписания иногда придется отклониться. Какие-то события могут быть переставлены местами, но со временем это все преодолевается. Можно научить такого ребенка жить в нормальном обществе, вести человеческую жизнь, разговаривать, общаться, коммуницировать, обслуживать себя, жить бок о бок с обычными людьми, работать, приносить пользу обществу, даже иметь семью, детей. Можно всему этому научить, но вылечить нельзя. Самый главный, наверное, стереотип – это тот образ, который кино нам рисует. Человека вообще с аутизмом, не только ребенка, а вот этот вот образ гениальности, вот этот вот букет, так сказать, симптомов и разных странностей, которые человек с аутизмом бывает демонстрирует, а бывает и нет. Поэтому, находясь во власти этих стереотипов, родители часто упускают время, говорят, что вот он же у меня смотрит в глаза, он же улыбается, он же эмоциональный, он не может быть, у него аутизм, значит, наверное, надо еще подождать, он заговорит обязательно, он здоров. И вот находится именно долгое время в такой стадии отрицания, когда надо именно что действовать. Все возможно, если есть специалисты. К сожалению, в России вообще специалистов именно по работе с аутизмом, по работе с ментальными нарушениями мало. И они, как правило, прошедшие все обучения за рубежом. То есть это люди, которые прошли дорогостоящее обучение за свои деньги. И, как правило, эти люди имеют частную практику. То есть они не работают в госучреждениях, как правило, не все, конечно же. И, к сожалению, из-за этого большие трудности существуют с тем, чтобы внедрить это все массово. Люди с аутизмом очень разные. В обывательском представлении есть такой отрезок, на одном конце которого некая норма, а на другом конце это прям болезнь. Каждый человек с аутизмом, он уникален. Нельзя какой-то вот определенный набор симптомов привязать и сказать к человеку, и сказать, что вот здесь аутизм, а чуть-чуть отличается, это уже не аутизм. Если с самого начала с ним проведена большая работа по внедрению его в социум, если его поэтапно, даже независимо от начального диагноза и каких-то его начальных возможностей, если его поэтапно долго готовили к самостоятельной жизни, то практически любого, даже с самыми тяжелыми ментальными нарушениями, физическими нарушениями, можно подготовить к самостоятельной жизни. Разумеется, я бы намного раньше начала поведенческую терапию, и лично я повторила вообще все ошибки, какие могут быть у такого родителя. То
То есть я побежала по врачам, начала выяснять, какой у моего ребенка точный диагноз. Начались поиски волшебного метода лечения, волшебной таблетки. Но, к счастью, я смогла остановиться, понять, что таблетки нет, лечения нет, эффективных методов аппаратного лечения тоже нет. Только вот поведенческая терапия, только работа со специалистами, с педагогами, самообразование для меня и для моей семьи, для моих близких, чтобы создать среду для такого ребенка, именно позволяющую ему развиваться и ему коммуницировать, подводящую его к тому, чтобы он вел самостоятельную жизнь в будущем и был полноценным членом общества.